Ребята, всем добрый день. Я снова снимаю видео как влог, показываю вам, что я делаю. Я показывал такой образец, и все у меня спрашивали, как его сделать. Такое видео я не снимал, но я работаю над камином. Значит, ребята, сделал я вот такой вот верх камина. Мне реально очень нравится такая вот расцветка. Если посмотреть издалека, ну просто шикарно. И заказчику тоже очень нравится. Конечно, немножечко я не угадал цвет. Я скажу, почему я не угадал. Потому что очень тяжело. У меня где-то на подборку цвета ушла неделя. Я покажу два образца, которые я делал первые. Вот они, есть два. Вот этот вот я делал первым образец. И вот этот вот вторым. И видно, что камин уже сделал что-то среднее между ними. Я использовал цвета в основном с этого образца. Но, как видите, они под камин, под вот этот мрамор, все равно мне не попали. Где-то неделю я, наверное, занимался подбором цветом. И все-таки вот эту вот грязь, которую я не знаю, насколько показать, немножечко, ну, не знаю, это материал Петра Лючидо, я делал камин. Немножечко известь переедает и очень сложно попасть, ну, просто ни в какую. Ну, конечным результатом, в принципе, мы довольны. Значит, как я наносил вот этот вот рисунок, ребята, я не снимал. Прошу на меня не обижаться, я тоже общаюсь с декораторами. И один человек мне подсказывал, как это делать. И когда я снял похожее видео, он сильно обижался. Но такие видео есть много на YouTube. Я делал уже в похожей технике нанесения. Не в похожей, а точно такое же. Здесь просто приложил больше старания. Поэтому ссылочку на то, как делать, наносить вот этот рисунок, я оставлю в видео. Но здесь подробно я не могу останавливаться. Я просто человеку дал слово. Вы посмотрите то видео, попробуйте сделать, потренируйтесь. И у вас все прекрасно получится. Сложности здесь нету абсолютно никакой. Плюс дело в практике, и если вы будете заниматься и стараться повторить вот такие камины или такую декоративку, да, у вас получится какой-то свой стиль. Потому что то, что мне рассказывали, как делать, я здесь сделал немножечко совсем по-другому. В принципе, похоже, как на то видео, как я делал. Ссылку, все аналогично здесь, просто более тщательный подход и более... И плюс, естественно, на финише уже сама отделочка, выработался у меня какой-то свой стиль. Рука набивается. Значит, что я буду делать сегодня? Я вчера отполировал камин, ну, сделал рисунок. Попробую показать, какой-то вот такой вот глянец здесь есть, да? Значит, мне осталось сейчас шлифануть вот эти вот углы. Потому как видите, если полировать кельмы, здесь у меня могло немножечко сламываться. Поэтому я немножечко здесь не дополировал. Сейчас пройду 220-й наждачечкой, выровняю. Ну, для того, чтобы не было сколов. Потом пройду немножечко еще по поверхности, пересмотрю материальчик этот, приполировывается. Вообще Петра Лючидо, Люся, материал Люся рулит капитально, без разговоров. Ну и буду покрывать воском, в принципе, работу постараюсь сегодня закончить. Плюс этот камин я уже делаю, наверное, неделю. У меня получилась какая проблема здесь. Я когда первое видео снимал, рассказывал, здесь нету плоскостей. Вначале пока плоскости повыравнивались, потом вот... шпаклевщики, которые делали этот короб. Наложен фюгенфюллер и видно пошел комками до 6 мм. Когда я нанес гротто, по гротто сейчас скажу, вообще мне этот материал не нравится. Гротто сильный материал, он высох снизу. И весь этот фюгенфюллер, который наложили на шпаклевку кусками, на пыль, не на грунтовую поверхность, все, от гипсокартона упало. И поэтому мне пятна, которые я поснимал, здесь такие были большие, пятна поотпадали. Пришлось выравнивать все это гротто. Гротто давал усадку, я ездил, выравнивал вот это вот 3 дня. Плюс, чем мне не нравится само вот это гротто, вот это я работал им первый и последний раз, и то только работал из-за того, что у заказчика этот был материал. Вот если посмотреть здесь, гротто оставляет такую небольшую шигрень. В принципе, сама шигрень не есть такой большой проблемой, да, ее можно зашкурить. Но гротто... Я начинал шкурить для того, чтобы выровнять какую-то плоскость. Шлифовальной машинкой вот этот камин я шкурил 2 часа наждачкой, начиная от 60. Спасибо вам за прочный материал. Им работать в жизни больше не буду. Но это мой отзыв. Не знаю, кому-то нравится. Без понятия, для чего его такое делаю. Ну что, я, короче, переодеваюсь и вперед подчищать углы. Значит, здесь по наждачечке я взял вот такой вот кусочек. Это 220 наждачка. Смотрите, материальчик шкурится очень легко.
так, чтобы не сломать. Вот легонько. Раз. И с другой стороны. И таким вот образом довожу угол до идеала. Ну, проверяю сейчас съемочка, подравниваю, конечно. И потом в конце так угол немножечко закругляю, для того, чтобы не делались сколы. Вот с этой стороны я уже прошел уголок. Видите, да? Ну и потом по углу пройду еще, полирну венецианской кельмой, сильно не нажимая. Вот здесь вот брак надо подтереть, вот легонько. Трещинка. Где еще? Вот небольшое углубление. Раз. Все, не это уже рисунок. Ну и также пройду вот здесь вот внизу. Тоже ж будет недостатки, шпатель когда засыпался, да? И здесь вот внутренний уголок возле стены. Значит, что? Прошкурил, убрал пыль обычной кисточкой. Это дело заняло у меня, наверное, минут 20-30, я никуда не спешил. Потом, если вы заметили, когда я показывал камин, где-нигде есть матовые пятна. Покрывать я его буду воском Cera Brilliant. Говорят, что он убирает матовые пятна. Все это дело мы сегодня и проверим. Значит, еще что я сделал, если показать, я сюда добавил глиттер. Я думаю, будет видно вам, где-нигде блесточки блестят. И наносил я не в сплошную, а для того, чтобы не забывать, потому что все-таки где-то нигде есть такие неровная поверхность, хотя в основном поверхность, где нет углублений, обладает глянцем, да, но есть и неровности. Поэтому я наносил сейчас только по углублениям кисточкой и сразу же терочкой убирал излишки с верхушек. И сейчас вот этот вот воск я оставлю высыхать, для того, чтобы блестки схватились. Но по инструкции там воск 6 часов. Но я, наверное, оставлю часа на 3-4, не больше. И приезжаю, наношу полностью воск, полирую камин, снимаю малярную ленту и смотрим, что у нас получилось. Крылатые качели летят, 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 летят. Крылатые качели летят, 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 летят. Детство замерло когда-то, нам расти еще расти. Только небо, только ветер, только радость впереди. Только небо, только ветер, только радость впереди. Взмывая выше ели. Do you wanna come along with me? Come along with me. Do you wanna? And we ain't got nothing, gotta do something, get it right. Gonna keep on running, grab the fun and live it live. And tomorrow's far away, should I let the party fade? And we ain't got nothing, gotta do something, let us go tonight. Работа над камином закончена. Давайте посмотрим, что у меня получилось. Первое, конечно, что надо сказать и надо отметить, заказчику все очень понравилось. Ну, заказчик в восторге. Мне тоже эта работа очень понравилась. Пускай заняло много времени, но она действительно принесла удовольствие. Единственное, что я думал, что возможно где-то прорисовать прожилки, но когда вот так вот отходишь, смотришь на вот этот вот рисуночек, да, на этот перелив, и здесь начинаешь понимать, что прожилки были бы лишние. Тем более вот такими тонкими, как вот здесь вот они нарисованы, вряд ли бы мне удалось так сделать. То есть мне самому еще есть над чем работать. Но давайте посмотрим сам каминчик. Получился вот такой вот глянец, такой перелив. К сожалению, сейчас не солнечная погода, было бы намного интереснее и лучше видно. Вот так вот
перелив, виден глиттер, видны блесточки. Их немного, я давал их только в углубление, и они сверкают где-нигде 1, 2, 3. То есть нету так много насыщенных блесток. По цвету, смотрите, какая раскраска, я как пробую, как могу показать. То есть виден каждый цвет. Вот такой вот рисуночек получился. Виден и коричневый, и бежевый, и желтенький, и серенький. Ну вообще идеально. Видны такие какие-то пятна. Плюс сам камин я старался разрисовать, чтобы получился какой-то рисунок издалека. И если посмотреть отсюда, да, вот видно все, что я рисовал. Вот левый верхний угол, он более светлый, такой белый, да. Вот его видно здесь хорошо. Ну и здесь немножечко оттенял, шел какими-то кругами, какими-то полосками. Ну, разрисовывал, не делал однотонную равномерную поверхность. Здесь вот немножечко беленькое видно, здесь беленькое. И все вот эти вот рисунки дали свой интересный эффект. Всего я использовал здесь 5 цветов. Это основной был белый, потом коричневатый, это 3-й номер Puffamix. Я его немножечко приглушил, но не таким насыщенным давал. Потом был серый цвет, и потом на колеровочной машине я старался, подбирал, еще был цвет, получился с таким, как немножко темная слоновая кость, и немножечко цвет второй шел как светлый, коричневатый, можно такой сказать, но уходящий такой немножечко как бы в умбру. И когда оно все это вот дело смешивается, получились у меня вот такие вот цвета. Значит, ребята, похожее видео, как я вот это вот все делал, ссылочку я оставлю в конце видео в аннотациях, пожалуйста, смотрите. Потом материалы, которыми работал, я оставлю в описании. Это материалы Петра Лючида, вообще, ну, прекрасный, шикарный материал. Ну, а на сегодня у меня все. Всем вам большое спасибо за просмотр, всем вам удачи и добра.